ним ужасно легко хохочется. Говорится, пьется, дразнится. В нем мужчина не обретен еще. Она смотрит ему в ресницы, почти тигрица, обнимающая детеныша. Он красивый, смешной, глаза у него фисташковые, замолкает всегда внезапно, всегда лирически. Его хочется так, что даже слегка подташнивает. В пальцах колкое электричество. Он немного нездешний, взор у него сапфировый, как у Альды в той сказке. Высокопарно речь его. Его тянет снимать на пленку, фотографировать, но бессмертить, увековечивать. Всех ей. Эти зубами лязгают, те на шее висят, не сдерживая рыдания. Она жжет в себе эту детскую, эту блядскую жажду полного обладания и ревнует безосновательно, но отчаянно. Даже больше, осознавая свое бесправие. Они вместе идут, окраина, одичание, тишина, жаркий летний полдень, ворчание гравия. Только идти с ним, слушать, как он грассирует, наблюдать за ним. Вот я спрячусь, ты не найдешь меня. Она старше его, тоже почти красивая, только безнадежная. Она что-то ему читает, чуть манерничая. Солнце мажет сгущенкой бликов два их овала. Она всхлипывает. Прости, что-то перенервничала, перестиховала. Я ждала, говорит, тебя, я знала, как ты выглядишь, как смеешься, как прядь отбрасываешь со лба. У меня до тебя все, что не любовь, то выкидываешь. Я уже думала, все, не выношу, не судьба. Зачинаю, через месяц проснусь и вою, изнутри хлещет, будто черный горячий йод и смола. А вот тут, гляди, родилось, живое, щурится, улыбается, узнает. Он кивает, ему и грустно, изнуряюще. Трется носом в ее плечо, обнимает, ластится. Он не любит ее, наверное, с января еще, но там им виноваты нежностью старшеклассника. Она скоро исчезнет. Оба сошлись на данности тупика. Я тебе случайно и чужая. Он проводит ее, поможет ей чемодан нести. Она стиснет его в объятиях. Уезжая. И какая-то проводница или уборщица, посмотрев, как она застыла женой Лота, остановится, тихо хмыкает, устало сморщится и до вечера будет маяться от чего-то.